возле окна бы его поставила. Я говорю, у тебя и так там места ни хрена нету, блин. Еще уголок тебе, блин. Группа «Рождество и молодость» на радио Шансон. И снова про «Разгуляй» я хочу напомнить. В ближайшее время мы услышим в эфире хорошего радио именно тех исполнителей, которые выйдут 18 ноября на сцену Олимпийского. Например, Владимир Кузьмин, который впервые будет участником танцевального марафона, или Ирина Круг, которая продолжит этот час уже сейчас песней «Промежутки любви». Полное отсутствие дороги. Просто. Как на берегу намывает песок, такая вот ребристость. Тут уже камешки сыпали. Прям тоже.